Так, процесс на месте не стоит. Уже за плечами более половины печи. Самая сложная часть сделана. Сегодня целый день занял, чтобы сделать вот этот только узор. Спереди уже углы пошли снова также. Появился проем уже под дверку хлебной камеры. Внутри плитами все перекрыто. Поднимается внутренняя часть, ну, то есть процесс не стоит на месте, все двигается. С этой стороны именно так. Ну, вот с этой вот камин будет выглядеть вот такой узор. Дальше еще колотый камень пойдет как панно.